Вітаю всіх на фабриці. Новин. Я Анастасія Федори і гість сьогодні. Це Олександр Лиходіт, льотчик випробувач першого класу, полковник повітряних сил зсу. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий день. Отже, давайте Почнемо із хороших новин, які прийшли нам із пропагандистських змі. Так бо звідти теж бувають хороші новини. Сказали до 31 серпня, що на Росії здається, зник вертоліт мі 8 Т. ЗМІ пишуть про його падіння на Камчатці. Але що цікаво, буквально нещодавно, ну а саме 25 серпня, відомо, що російські пабліки підтвердили втрату ще одного вертольота Мі 8, який ймовірно був збитий кажуть за допомогою півдрона. Пане Олександре, не знаю, чи є десь підрахунки, не, не траплялися мені от саме скільки Росія втратила Мі-8, але чи можна говорити сьогодні про певні проблеми із технічними несправностями, тому що санкції все це мало би впливати. от зник так де він може бути? Ну, давайте говоримо о технічних проблемах, які преслідують авіацію, з перших днією появлення з первого польоту. Це складна техніка. насыщены множеством приборов, агрегатов. Там используется гидросистема, там топливная система, воздушная система, электрическая система, система управления, вертолеты, винты, автомат перекоса, сложнейшая машина. В настоящее время, ввиду того, же самолет насыщен вот этими агрегатами различными, Постоянно, но ну, это нормально в авиации, постоянно идут отказы, замены, там выходит какой-то ресурс, Техники за этим следят, и самолет или вертолет, летательный аппарат, скажем, который не готов по техническим причинам, его никогда не выпустят, не выпустят в воздух, потому что это подсудное дело. Все расписываются, и в конце концов, летчик, пилот, командир корабля, или там, он, глядя на все подписи всех специалистов, он ставит роспись, то есть он согласен с тем, что самолет готов. Все садится самолеты, но и в воздухе же бывает. И вот эта э, авария, там я не знаю, катастрофа, авария, если это и нет погибших, а катастрофа, когда кто-то погиб, независимо даже не членом экипажем при вот этом инциденте. Ну тут непонятно. Видно, что грубая посадка была. Как его сбили, с дрожим, это все фантазии. Возможно, на Дальнем Востоке наши там водолазы прилет... приплыли. С... Ну, они... Все боятся сейчас. Страх. Первое это сбили. В любой точке России. Вот. А что там произошло? Ну, во-первых, мы не узнаем. И россияне не узнают. Узнают те, кто будет комиссия заниматься, как это произошло. Там есть пленки э, режимом по полета. Их распечатают, и все будет по секунду, действие летчиков, состояние матчасти, все это будет известно. И они определят, что отказ там поломка в редукторе, лететь дальше он не мог, сел грубо, потому что винт не управлялся. Все, летчики герои, самолет разрушен, экипаж цел. Вот так Я так думаю, будет. Ну, оно так обычно бывает. Так, ну і про те, що нам точно відомо, це про втрату F-16 є офіційне підтвердження, але от паралельно з цим з'являється інформація, що влада США відхилила пропозицію відправити американських підрядників в Україну для обслуговування західного військового обладнання. Включаючи винищувачі F-16, нібито як пише видання «The Wall Street Journal, через побоювання за безпеку співробітників. Олександр, якщо говорити про наслідки, ось того, що сталося. Ну, по-перше, здається, що захід мав би бути готовий до втрати їхньої техніки в Україні, тому що це війна. Застраховування не буває від таких різних випадків. Надзвичайна втрата це пілота, але давайте поки поговоримо про наслідки. От це дійсно може вже бути якісь такі побоювання і можливо негатив для нас. Нет, абсолютно нет. Дело в том, что самолет F-16, который участвовал в ночном бою, бою, это не просто полеты. Это очень сложная была обстановка ситуации с наземными противовоздушных взаимодействиями, наземных средств ПВО, которые у нас там в том районе, я радуюсь где-то, ну, на территории Украины, и авиация. И там были, я думаю, не только F-16, там и ми 29 может, даже Су-27. Ну, то, что программа насыщения и поступления F-16 к нам не остановится, это 100%. Самолеты бились, бьются и будут биться, пока там сидит человек. И у человека, в общем-то, есть предел психофизиологических возможностей. Это изучается давно. Есть институт научность исследовательский института авиационно-космической медицины. Ну, это при Союзе было который знал, Алечка, все. Вот от, от подхода его к самолету. Даже нет. Вот он идет к самолету, они уже знают, о чем он думает. Как он садится в кабину? что он Куда он смотрит, что он думает, как он переживает, чего он боится. Это сложнейшая мужская работа, вы понимаете, а в условиях войны нагрузка, ты знаешь, что ты можешь не вернуть. Абсолютно. Для самолета вот в этом в начале его эксплуатации на Украине это, конечно, нехороший случай, скажем. Но он в условиях войны это все объяснимо. Американцы воевали в Ираке, там и дружественно был огонь, сбивали самолеты, и они врезались в землю на предельно малых высотах, то они потеряли где-то вроде 70 самолетов, но боевых потерь было 40. А остальное это вот это вот все человеческий фактор вне войны, скажем так. Насыщенные полеты там были, то отдельная история. Поэтому, конечно, потеря F-16 для американцев это престиж. F-16 четыре с половиной тысячи сделали, делали их в Европе на двух заводах в Бельгии и на заводе Фокер в Нидерландах. Их много. Они публичные эти самолеты. На них много надежд. Да, самолет хороший, он там усовершенствовался. Вот. И, но никогда, никогда не было случая, чтобы американские летчики на F-16 воевали один на один 135-м, 130 с МиГ-23, там, с МиГ-21, может, когда-то было там один-два случая. Не было такого. Они не видели друг друга, F-16 и российские истребители, в прицел. И палец не лежал на кнопке на ошибке открытия огня. Поэтому, конечно, вы видите, как получается. Им летчик наш, да, это соболезнение, все, они сразу, это ошибка пилота. Ошибка пилота, значит, самолет здесь ни при чем. Сбили россияне, сбили, не сбили, там, где было. Возможно. Дружественный огонь, возможно, а самолет чистый. Поэтому американцы, вот они говорят, мы не будем посылать специалистов на обслуживание. Да Бог с ними. Все делают европейцы. Самолеты к нам пришли в Белии, потом с Норвегии, потом со Швеции придут. Это самолеты, которые по лицензии, естественно, под скажем там, техническим сопровождением фирмы изготовителей там General Dynamics, там, или Lockheed Martin, кто сейчас этим занимается. То есть техническое сопровождение это все равно э, американцы будут делать. Фирма, не государство, фирма, которая заинтересована в том, чтобы самолет жил и процветал. А Техническая помощь в обслуживании, наши переучились, техники, инженеры, английский язык, они год там учились. Там есть прямая связь с фирмой, потому что э, при обслуживании возникает, ну, тем более английский язык, техническое описание английское, будут возникать какие-то трудности. Это все должно решаться быстро, поэтому там прямая связь есть. Но, конечно, они должны приехать. Приехать и помочь на... на вот, на этом на начальном этапе, это же самолет только пришел в Украину, это аэродром, это обслуживание. Это много, много технических вопросов, которые ну, учесть невозможно. Вот когда она начнет летать, двигаться, перелетать с одного аэродрома на другой, подвески, то все, вот здесь они нужны. Они знают, как это делать. И я думаю, это все будет, ну это просто глупость отдать самолет, который вы знаете досконально. И смотреть, как украинцы там всем вот это мучается. Такого быть не, не должно. Потому что F-16 должен в этой войне победить россиян. Это первая задача. Американцы, для американцев это первая задача. Потому что ну, в 25 странах самолеты, когда посмотришь, что он, он не годен к войне, все, весь труд 1974 года американцев до нынешней, до настоящей войны, все прошло прахом. Поэтому они этого не допустят. Байден может говорить, что хочет. Там есть фирмы, которые заинтересованы, и они будут этим делом заниматься. Я думаю, все тут будет нормально. Так, ну а тим часом бачимо ще одні наслідки, ну а саме, що президент України він відправив у відставку командувача повітряних сил Миколу Лищука. От пане Олександре, це стовідсотково правильно так, робити такий крок, навіть якщо, припустити, немає повного розслідування, в будь якому разі буде винен командувач у тому, що сталося. Чи тут ще варто шукати якісь інші, можливо, так, підрозділи людей, які щось відповідали? Ні. Командуючий. Командующий, командующий он организует всю работу военно-воздушных сил самолетов и противовоздушной наземной обороны. Он вот на наземной обороне, потому что он сам ракетчик, то есть он к авиации, скажем так, до своего назначения не имел абсолютно, ну, по крайней мере, профессионального отношения никакого. Но я считаю, я считаю, что он справлялся со своими обязанностями. На начальном этапе был он там, естественно, начал. Выходы из-под удара. Это вот первые две недели. Да, у нас было потерь. Но он вытянул это дело. А то, что сейчас вот это случилось в 16 ну, вы понимаете, если после каждой аварии катастрофы менять командующий, ну, мы же их не... Где их взять, этих командующих? Да, сейчас назначили летчика, Командир бригады был, потом там целого объединения серьезного. Ну, говорить хуже и не лучше, я просто не имею морального права. Это решение президента. У него есть на то причины. Причины должны быть вескими, аргументированными, и знать нам их не положено. Мы, мы повлиять на это не можем. Он принял решение. Как-то это все дело решалось, он с кем-то там, скажем так, сельсоветовался и принял такое решение сменить Глобкому военно-воздушному военно военно Украины. Единственное, он не стал, Кривоношко, Анатолий Кривоножко, кто не знает. Да, Анатолий Кривоножко – это летчик. В общем-то, э, во главе военно-воздушных сил должен стать летчик, который еще летает. К нему уважение у него есть опыт, у него есть авторитет, и он, ну, показать, может, в такие годы уже он не может, он F-16, и он полетит на F-16, поверьте, он взлетает в зону, он нормальный Он не будет участвовать в боях, потому что это не его дело, но попробовать, как летчик, у него душа должна сесть в этот самолет и полететь. И он должен понимать, чем воюют его молодые хлопцы. Так что жалко, конечно. Но посмотрим, это война, время, быстро течет, посмотрим, чем это все дело замена. Ну, я думаю, хуже не будет. Ну, і відомо, що в ніч на 30 серпня Збройні Сили України залучали літаки для відбиття атаки шахедів, ракетного удару росіян. Як думаєте, пане Олександре, ось ця ситуація це в 16, Вона може якось сьогодні поставити на паузу, що стосується саме залучання літаків для відбиття атак. Можливо, там поки налагодити якусь систему або переглянути можливо, якісь там певні правила і комунікації, які відбуваються, чи це не зупинить нас? Ні, діло в тому, що нужно знати причину. причину катастрофы. И от вы, там будет комиссия создана, там будут и американцы, ну, это европейцы, то есть специалисты высочайшего э, класса, которые вот в этих пленках, вот в этих событиях, в этом, они разберутся и скажут, вот здесь было нарушение такое, такое, такое. В выводах всегда пишется мероприятие. Все, что у нас э, мы получим, вот это все будет доведено летному составу. Если это ошибка, если это неправильное действие, это взаимодействие, если это взаимодействие с наземными противовоздушными силами, тех все будет поставлено, все будут знать, кто может на это дело влиять. Это будет знать главный штаб военно-воздушных, генеральный штаб, президент, естественно. Все. Нам это знать не надо, потому что, во-первых, мы не ну, 99,9 людей не понимает, о чем речь, начнут трактовать это по-своему, типа вот, знаете, кто у нас тут уже дружеский огонь открыл еще до падения самолета. Вот. на дальнейший ход это только улучшит. Ну вот любой полет, любая катастрофа, она не есть толк. Вы понимаете, как это не цинично, но с нее делать выводы делать. Того, щоб потім це діло не повторити, і ну так ну, заведено в авіацію, всегда було, єсть і буде. Ну і тим часом, от що насправді цікаво спостерігати за Росією, а там держдумі вже пригрозили усьому заходу, що мовляв, якщо вони нам дозволять бити західною зброєю по території Російської Федерації, то будуть асиметричні відповіді. Ну, по перше, ми вже п'ємо. Якщо Росія не знала по території Російської Федерації, вже такі дозволи були. Так, це можливо не десь там в глибину Росії, але на якісь там пару сотень кілометрів, як кажуть аналітики, нам вже дозволили І про це до речі говорили і американці. Тим часом Росія ховає свої авіаносці, авіацію. І, як пише Wall Street Journal, вже 90% Вона десь там десь вглуб Росії і вже перемістила, тому що хоче вберегти її від. Зброї пане Олександре, ось тут цікаво, що за асиметричні відповіді, і чи правильно Росія робить, що вона ховає ці літаки? Ну і якщо брати до уваги новітню зброю, так України, та сама поляниця і заяву Зеленського, що тепер у будь-якій точці Росії може бути наш безпілотник, може бути ракета. Так то чи варто взагалі займатися ось цими так перебазуваннями того чи іншого літака? Россия может говорить все, что она хочет. Мы это уже дело проходили, начиная от трех дней и заканчивая, я уже не знаю, чем. Верьте потому что я понимаю, что это, это у них ядерное которое они не применят и вот этими дальними ударами, беспилотники. Потом сейчас Джасон ракеты пойдут где-то в районе 900, я не знаю, но 400-500 километров. Это все все будет. Будет, никуда они не денутся американцы. Дадут они. А то тактика России, конечно. У них вот здесь много за, за восточью, западе Урала, до границ Беларуси и Украины, у них аэродромов не, не так много, допустим, как у нас или в Беларуси. Потому что при Советском Союзе западные границы были насыщены вот этой... Э, Авиации, дальняя авиация, фронтовая, разведыватель, перехватчики, все это стояло на Украине и на Белоруссии. Это у них за Россией, РСФСР, это был такой поезд безопасности. А у нас УЗИН был, у нас Полка у нас Нежин, Прилуки. То есть у нас э, все это дело было гораздо более насыщенно. Вся тактическая авиация, которая сейчас занимается КАБами, она вся расположена на аэродромах училищных, там училище Качинское было, Борисоглебское училище было, потом э, Тамбовское училище. Это вот как раз в этой полосе от Урала до линии фронта. Потом у них серьезный аэродром, Липецк, там центр переучивания, боевого применения, тактической авиации. Там академия, сейчас у них перевели не с Москвы, потому что. Жуковку и Гагарина объединили. Дальше за Урал туда. Они отойти не могут. Не могут, потому что там уже... И, и поверьте, если СУ-34 садится на какой-то аэродром, для него, ну, стремянки, ладно, по кругу следует. Для него нужны бомбы, для него нужны обслуживание. Там техники даже. И они не могут прыгать с одного аэродрома на другой. СУ-25, СУ-35, СУ-24. Су-34. они по-разному, там техники должны быть. Они не могут техников разбросать по, всей, по всем аэродромам вот это вот, э, в центральной части России. Поэтому и тут их начинает кошмарить. Они не понимают, когда к ним прилетит. То в Воронеж, то по, по топливным складам, то наши попадут в склад боеприпасов то где-то в стоянка, то Ахтубинск. Это испытательный центр, это мека э, боевой авиации России. И мы туда достали и попали в Су-57. Это ну, у них гордость, она там пятого поколения, как они заявляют. На стоянке. Я эту стоянку знаю, я оттуда летал. На Су-24 там стояли, 6 штук. Сейчас там стоит Су-57. Вот в него попали, от него суповой набор остался. Вы представляете, на таком удалении, там 600-700 километров попасть, в самолет, то есть россияне понимают, что и эксплуатация самолетов, боевых самолетов вот в этом 200-300 километров невозможно. Оно возможно, но оно небезопасно. Уходи за Урал, там нет аэродрома, это надо до заправка. Не все летчики готовы к этому делать. Это все надо логистику, все перемещать туда. Это сложнейшая задача. Они будут сейчас прыгать по аэродромам, там вот это все перебазироваться, хитрить. Есть у них там методы к этому делу. Там Штырь Сенштейн, перевозить личность состав. Вот это постоянное, вот это над этой центральной частью, вот это с авиацией они будут мучить. А потом летчики начинают садиться в кабину и дрожать. Он понимает, что есть тут еще одно, тут надо кошмарить. Как бы это не цинично. Возможно, это не боевые заряды. Салют сделать. Один, два, три. Над Энгельсом, над городком. Я жил в том в городке. Вот. И там начнется кошмар. Можно довести до такой степени, что было это дело в 1961 году на Украине возил. Самолетов много, люди шати, Им очень тяжело. Это у вот правильно. Ну, и деваться они. Правильно они делают. Прыгают с одного аэродрома на другой. Люди не отдыхают. Долеют семей. Короче, там это, это тяжело. Ну, мы, же к этому, мы же к этому идем, чтобы они вообще там Забыли, что такое герцог. И я думаю, мы это бастись. И ракеты у нас пойдут. И на 300 километров, и на 500. И F-16 помогут, и наши там. там мудрят ребята подвешивают то, что положено. И свои, и дроны. С большой дальностью, с хорошим зарядом. Там, и до 200-100 ну, килограмм. Это серьезно техника, и она работает, а ПВО там нет, ПВО все на линии фронта. Поэтому Онаксаде, ну ще цікаво, що от взагалі ми розуміємо, що набагато менше було би горя, якби в нас були трошки більше дозволів, зокрема наших західних партнерів. От зокрема, я покажу відео. Ну, а це наслідок того, що досі в Росії є літаки Су 34 які обстрілюють бомбами ОМБП Д 30 Це назва бомб. Зокрема, ось це Харківщина. Ми бачимо останній такий от приліт. На вашу думку, а є розуміння, якщо припустимо, що з завтрашнього дня нам дозволяється використовувати західну зброю по аеродромах Росії, можна сказати, що за рік ми можемо досягти якихось фантастичних результатів, і ось ця вся бавовна вона ну пришвидшиться, буде в два рази, в три рази більша. Ну і чи можливо взагалі, скажімо так, якщо, грубо кажучи, повністю знищити ось цей весь авіаційний потенціал Росії? Так, значит, тут со связи проблемы. Значит, борьба с носителями кабов. Каб это обычная болванка, боба еще с 40-х годов. На нее навешивают ободами крылья и ставят систему управления. Ну, крылья там, GPS, все это наводится, на земле вшиваются координаты, и погнали на Харьков бомбить жилые кварталы. Метод борьбы есть. есть два. Первое ⁇ это уничтожение э, инфраструктуры аэродрома. Полосу мы не выведем из строя. Мы можем на стоянке э, осколочными зарядами уничтожить самолеты, уничтожить, вывести из строя, скажем так. Потому что осколок, если он попадает один, из прошить никто не самолет перевести в Новосибирск, где там делают эти Су-34. Вот. вот. и там с ним заниматься. С этим заниматься сейчас никто не будет. Их около сотни штук, этих Су-34. Вот. И это первый метод. Это вы, выводы из строя аэродромов базировать. Поэтому я говорю, что они будут прыгать с аэродрома на аэродром. Второй это уничтожение их в воздухе. Бомбу мы не собьем. Не собьем. Потому что это болванка с крыльями летит там по баллистической траектории. Каким-то качеством если с высоты 10 километров бросать, то... то она пролетит у нее это качество 4-5. Это 5. 50-70 километров. но а, ну, это, это сложная задача, потому что самолету нужно подойти к линии фронта. То есть нужно подавить ПВО, РЭП, РЛС, все, то есть сделать такую прорывную зону, куда входят на 5 минут, входит так 16 -й. Но вы же понимаете, это все нужно делать, вы, выходит Су-34, есть у нас оповещение спутников И вот это надо все это организовать, соединить и выпустить. Один, два, три сбитых СУ-34 могут прекратить это все дело. Или уменьшить, или начнут искать другие точки линии фронта. Ну, на Харьков, Сумы, шумарят этими бестолковыми бомбами. Они фугасная бомба, там 500 килограмм, тысячу, полторы тысячи, три ну, до девятки, я думаю, носить нечего. Девяти тонны. Есть там, валяются в с эти бомбы. Поэтому два метода. Аэродромы и самолеты. Как мы это будем делать? Американцы все это знают. Европа это все знает. Насыщаем средствами э, средством ПВО. Средней дальности это как раз патриот. И вот такая рис. Делаем сплошное поле. И дронами кошмарим их Все Вот больше других метод у нас. Немає. Що ж, панесаре, будемо сподіватися, дійсно, що разом із заходом ми зможемо зробити більше. Чекаємо дійсно більше дозволів і більшої рішучості, як часто кажуть експерти. Ну а вам дякую за важливу розмову і за час, який ви для нас знайшли. Слава Україні. Героям слава обов'язково разом до перемоги, друзі. З нами був Олександр Лиходій, Це льотчик випробувач першого і ще, класу, полковник і ще. Настя, так. сьогодні. День авіації. військової наш вітаю хочу, вас, пане Олександре. У мене у, у, у мене два побажання нашим пілотам бити ворога і бути живими. Все далі все буде добре. До побачимо. Пишемо ми це інтерв'ю до слова 31 серпня, так тому що, можливо, воно трішки пізніше вийде, але друзі, пам'ятайте також разом з нами 31 серпня це важливий день, і треба дійсно кожного причетного військового особливо привітати. Дякую і нехай Бог береже всіх у небі. Дякую вам. Друзі також закликаю вас ставити вподобання цьому по... відео, обов'язково підписуйтесь, цього ще не зробили, Дякую. ну і звісно, в коментарі чекаємо під цим відео.